Всем привет! Сегодня мы завершаем цикл «Беларусь-2030», совместный проект Еврорадио и Банка идей. И обсуждаем мы основные вызовы и возможности, которые ждут Беларусь на этом промежутке времени, потенциал их реализации с докторкой политологии, с директоркой Центра новых идей Лесей Рудник. Привет. Привет, Оля. Да. Тема такая, на самом деле, очень глобальная, волнующая многих, и пока не очень понятно, что, собственно, у нас станет вызовом, а что возможностью, да, то есть многие из этих вызовов, в общем, они же и возможности, да, ну вот очевидное, главное, первое, наверное, все-таки война и ее окончание, да, вот что ты в этом видишь? Угрозу, возможность для Беларуси? Я думаю, что мы уже какое-то время назад отошли от идеи про то, что победа Украины в войне каким-то образом открывает, расстилает красную ковровую дорожку перед Беларусью. Это риторика, которая была популярна года 2 назад, когда мы говорили про то, что кто-то с более милитаристской перспективы, про то, что вот открывается возможность войти в Беларусь там войсками и так далее. Мы видим, насколько это сейчас наивно. Белорусы гибнут на войне за Украину, и на самом деле как бы количество людей, которые среди белорусов остаются в Украине в активном таком вот военном статусе, оно уменьшается все время, и я не думаю, что это как-то будет меняться. Также второй такой наивный трек, который был, это по поводу того, что вот сразу же будет какой-то элитный переворот, вот якобы чиновники увидят, каким образом ситуация развивается для Украины, увидят для себя в этом возможность и начнут, собственно, каким-то образом замышлять изменения внутри страны, таким образом, чтобы это, конечно, было выгодно им, но при этом открывая какие-то возможности. Мне кажется, это тоже до сих пор немножечко наивным, хотя тут с нами немного спорит политология. До сих пор в политических исследованиях вот за последние десятилетия вышло несколько таких вот больших работ, в которых делаются исследования на примерах стран, в которых проходила демократизация. И вот 2 самых популярных формата смены власти. Раньше были протесты, сейчас на номер 1 это все-таки внутриэлитные перевороты, да, или какие-то альянсы, манипуляции. Ну, мы привыкли это называть как переворот, да. То есть это не обязательно очень такой вот насильственный и так далее. Но суть в том, что этот вариант все еще, мне кажется, немножечко наивным, но история и наука говорит нам про то, что все-таки он еще самый популярный, да, самый популярный вариант развития в плане смены режима. Вот. И понятно, что вот такие наивные тейки, и на самом деле их было намного больше, но такая вот риторика, которую я называю наивной, она наивная сегодня. Раньше она, конечно, имела место быть, она складывалась из контекста, который был тогда пару лет назад. Сегодня мы уже наблюдаем несколько моментов, которые обуславливают вот вообще этот контекст, связанный с войной. Во-первых, мы говорим про то, что непонятно, будет ли такая опция для Украины просто победить, даже если будут ресурсы. Ну и как вообще эта победа должна выглядеть? Все-таки мы представляли многие победу как, победу. Да, там да. Ну вот я про это и говорю. Враг что вот, разбит, Нюрнбергский процесс, значит. Да, абсолютно. Вот этот как бы образ победы, он становится немножко, он искажается, да, то есть даже наше представление, наши ожидания и от переговоров каких-то, и от планов, которые мы все читали несколько дней назад, в смысле слышали о них, мы понимаем, что ситуация на самом деле в плане как бы концептуализации победы может выглядеть совершенно иначе, чем мы представляли себе какое-то время назад. Поэтому, отвечая на твой вопрос, да, вот заходя с такой далекой перспективы, мне кажется, важно акцентировать внимание, что в твоем вопросе победа Украины, да, это какой концепт, это про что? То есть если мы говорим, что это про
полноценную победу Украины, мне кажется, такого варианта тогда мы не рассматриваем, да, потому что вот классическая вот эта победа, которую ты сейчас описала, она пока что кажется недостижимой ввиду разных причин. Я тут не военный эксперт, чтобы рассуждать, но, как мне кажется, это связано и с военной мощью обоих стран, и с стратегией, с автоматизацией войны, и с действиями администрации Трампа и самого Трампа. Вот, то есть есть какие-то объективные факторы, которые нам просто не позволяют туда идти. Вот, но если мы говорим про сценарий вот такой какой-то победы, да, там, где мы условно говорим, что вот, допустим, Украина победила, я думаю, что для Беларуси это может, конечно же, значить расширение определенные возможностей, да, то есть окна возможностей появляются не только, когда что-то хорошее случается. Окна возможностей, если мы хотим этой концепции придерживаться, это в том числе про использование возможностей, которые возникают в кризисах, да, то есть это не обязательно хороший, однозначно хороший исход. Возможно, это непонятная какая-то дестабилизация, какая-то обстановка, в которой есть возможность принять определенное решение, встать в позицию власти, куда-то войти, что-то захватить, условно или косвенно, в смысле косвенно или напрямую. Поэтому я думаю, что если рассуждать вот из этой парадигмы, то мы можем думать про вот эти окна возможностей для Беларуси, да, что они появляются несмотря на то, что концепция победы может выглядеть по-другому. В чем эти возможности? Ну, я думаю, что в первую очередь это экономические возможности. Это очень важно. Беларусь сегодня сильно изолирована экономически, и с этим надо будет работать в первую очередь. Да? Нужно будет открывать пути, коридоры, естественно, границы, налаживать заново связи, для начала возвращать каких-то людей, которые есть, какие-то люди и бизнеса, которые есть за границей, которые хотят вернуться в долгосрочной перспективе, думать также про то, как привлекать новых людей, да, и уехавших белорусов, и какие-то компании, которым это может быть интересно. Это возможность номер один, да, очень, очень широкими мазками, такая экономическая. Возможность номер два, естественно, политическая, да, то есть в чем она заключается, это как раз-таки в собственно, попытки сделать более демократическое общество. Оно не обязательно сразу станет демократией, но внедрить ряд демократических процедур. Конечно, свободные выборы, нормальные выборы, да. Понятно, что будет пространство для манипуляций, для разных политических акторов, которые появятся на сцене резко. Мы даже не можем себе представить, сколько их будет, кто это. Могут быть абсолютно неизвестные нам сегодня имена возникать, но это тоже возможность, они ей тоже будут пользоваться. Но процедурность, да, демократических выборов — это вот та возможность, которой можно будет воспользоваться в плане политического, да, политической части этих возможностей. Вот. Кроме выборов у нас, соответственно, есть куча разных элементов реформ, которые можно делать быстро, да, про которые писали многие эксперты. У нас есть черновик белорусских реформ, который мы публиковали, в смысле Рыгора Стапеня, вот под его редакцией публиковался черновик реформ белорусских. Есть куча разных проектов, предложений, как можно работать с очень острыми вещами в политическом домене. Понятно, что туда вот выходят такие вещи, которые могут ослабить политическое напряжение, да, поэтому я в первую очередь говорю про выборы, во вторую, наверное, это какая-то, может быть, возвращение Конституции к какому-то формату, который будет гарантировать большую свободу или удовлетворять большее количество людей и политических запросов. Это тоже важная часть. Ну вот и ряд таких быстрых мер, которые можно будет принять. Там, понятно, за этим еще есть очень много всего. Но в плане вот быстрого реагирования это экономика, политика и, само собой, демография, да, о чем, я так понимаю, мы тоже сегодня будем говорить. Демография, конечно, очень важная проблема, с которой нужно будет работать очень серьезно. Ну и международные связи, в том числе, и это касается экономики и политики, это тоже будет одна из центральных задач, потому что они были утеряны
утеряны не только за счет, в принципе, белорусский режим не то чтобы был очень сильно интегрирован в международное пространство, как очень важный актор, но часть площадок все равно отрезаны, да, то есть эти площадки надо будет восстанавливать, эти связи торговые надо будет восстанавливать, нужно будет как-то конвертировать тот условный какую-то копилку полезностей, которые вот сегодня накапливают демократические силы за рубежом. Да, это офис Тихановской, это координационные советы, все-все-все структуры, которые занимаются, собственно, дипломатической работой за границей и работой, в принципе, по налаживанию связи. Вот эти все связи потом нужно будет как-то конвертировать. Да? И в моем представлении это тоже возможность, потому что если появляется у власти даже, скажем, просто чуть-чуть менее токсичная власть, вероятнее всего они будут открыты к определенным разговорам о том, как все-таки можно конвертировать вот уже накопленный ресурс, накопленный потенциал во что-то полезное для будущего страны. Ну, а если говорить уже не аспектами, а такими, скажем, броскими хэштегами, да, я бы сказала, что возможность будет в людях, в деньгах и в технологиях. Да, это хороший фактический сценарий, где мы говорим про победу Украины и автоматически подразумеваем ослабление России. Да, все-таки притяжение несколько ослабевает, и мы можем выйти на какой-то трек, ну не 30-30-30, ну примерно то, о чем, в общем-то, что и власти очевидно было. Да? А если все идет несколько по иному сценарию, и, что называется, война заканчивается, да? Вот сейчас этот трек, мне кажется, он такой, его начинают обсуждать, да, вообще непонятно, кто победил. Даже Россия говорит о том, что продолжение войны и завершение войны ставят, в общем-то, похожие вызовы перед элитами, в том числе прям провластными. Вот, то есть вот аккуратно начинает обсуждаться вот этот трек, когда вообще непонятно будет, кто победил. Путин не то чтобы прям сильно ослаб, ну, естественно, экономика страны очень много потеряла, но в моменте кажется, что мы все замораживаем по линии соприкосновения, включая все остальное не военное, да, там, и санкции, и весь набор проблем, да. И это тоже, в общем-то, такой сценарий вполне возможный, особенно на протяжении ближайших лет. Вот здесь хватит у Беларуси возможности, устойчивости, чтобы, ну, я не знаю, там, вплоть до того, как в Украине сейчас ключевой вопрос сохранения независимости. Тут уже не до жира, тут базу сохранять. Ну, мне кажется, да, с чего мы начали, что, скорее всего, то, что ты описываешь, это наиболее близкий к реальности сценарий. Как бы сильно не хотелось, как бы сильно мы не болели за победу Украины, я думаю, что, к сожалению, нам надо принять тот факт, что такой победы, как мы себе рисовали раньше, наверное, не будет. Будет ли это обязательно заморозка по линии фронта и там все абсолютно на пользу России, тоже до конца непонятно. Все-таки и на Зеленского сейчас большое давление внутри общества, насколько я понимаю. И в целом как бы мы уже видели, да, что и украинский народ, и украинские политики достаточно стойко выдерживали свои позиции на протяжении истории, как бы сильно не прогнозировали, что вот все будет плохо. Да? Поэтому я бы пока что не списывала со счетов возможности все-таки какой-то смены небольшой, да, вот этих условий переговоров. Мне кажется, в смысле условий перемирия, мне кажется, что пространство для как бы подвинуть немножко на пользу Украины, это, конечно, еще есть, но при этом глобальная ситуация, я думаю, что такой и будет, да, будет какая-то заморозка в статусе, который, наверное, не будет самым приятным для Украины, да. Что это значит для Беларуси? Мне сложно сказать на 100%, потому что мы сейчас не понимаем деталей, да, вот этих результатов заморозки, что это может конкретно значить, там, что касается там, Донбасса, что касается Крыма, я уже не говорю про эти, да, территории, я говорю сейчас, в принципе, даже про вот линию фронта на сегодняшний день. Если эта часть остается за Россией, то, конечно, ситуация сложнее, да? И тогда, соответственно, мы должны думать, окей, что будет делать Россия дальше? Условный проигрыш изначального плана, в плане захвата всей Украины, он зафиксирован. Да? Будут ли они довольны вот этой победой, если там им достанется часть нынешних украинских территорий, которые вот находятся под атакой, под оккупацией?
Тоже кажется, что нет. Мы исторически видим, что в России пиковые точки поддержки Путина попадают на моменты, связанные с аннексией, либо с нападениями. Я когда-то делала такой эксперимент, это несложно посмотреть на рейтинги, просто Путина посмотреть, как у него подлетает рейтинг в 2008 году, это Грузия, соответственно, в 2014 году это Украина, и такая же история, собственно, вот в 22-м. Да, то есть главное, это... чтобы еще раз не понадобилось, потому что, в общем-то, кандидатов, кроме Беларуси, не остается. Вот я к этому и веду. Да? То есть что значит для Путина его рейтинг? Я думаю, что для него рейтинг важнее, чем, условно, для Лукашенко. Да? Соответственно, в этой погоне за постоянным одобрением не столько людей, сколько, наверное, элит. Опять же, говорю как человек, который наблюдает со стороны с точки зрения политологии, не с точки зрения человека, который разбирается в российской политике, но вот посмотрев на эти рейтинги, мы можем как бы очень грубо зафиксировать, что когда рейтинг падает, а он, скорее всего, будет падать при определенном поражении, да, что будет как бы вероятным, да, то есть вот этот вот мирные договоренности, скорее всего, будут в определенной форме поражением для Путина. Но вот если это считываться как поражение, соответственно, нужна победа. Какая победа может принести Путину большой рейтинг? Наверное, это что-то связанное с отжатием каких-то территорий, с присоединениями, с похожими вещами. Да? То есть пока что просто других вариаций не было. Я поэтому говорю, что вот вариантов на самом деле не очень много. Но, конечно же, он находится в наиболее шатком положении, я думаю, чем когда-либо. В плане, мы слышим разные моменты, связанные с недовольством элит внутри и так далее. Мы с Шайбаном это обсуждали, что фактически все эти предыдущие кампании, и грузинская, и первая украинская, элиты на этом зарабатывали. Да. Никто не подписывался на то, что мы на этом будем терять. И много. И есть все-таки надежда на то, что элиты прагматичные, российские, что они тоже будут какую-то определенную фронду организовывать. Я думаю, что на это как раз-таки больше надежды, опять же, чем в белорусском случае. То есть лояльность элит Путина по сравнению с лояльностью элит Лукашенки, мне кажется, немножко выше. Да? То есть я думаю, что такие варианты, конечно же, есть. Опять же, если посмотреть на ту же российскую и советскую историю, то мы видим, что такие кейсы были. И я думаю, что и они были как раз-таки вот в этих центральных местах, в Москве, в Кремле и так далее. Поэтому я думаю, что есть шанс на это. Опять же, просто с точки зрения вероятности, никаких пока что факторов, которые точно на это будут указывать, у нас нету. Но если будет, собственно, такая заморозка, при которой Путину удастся удержать власть, значит, будет какая-то большая победа. Я надеюсь, что этой победой не станет определенная форма поглощения Беларуси. Мы про это говорили очень долго уже, что скорее всего, что Путину это не надо, ему нужен дополнительный голос на международных аренах, который не будет часть России, но будет самостоятельная страна, которая будет поддерживать эту политику, которая будет становиться еще одним актором в этом корпорации авторитарных режимов, как назвала ее Энн Эпплбаум. То есть это такая для него вроде бы как выгодная комбинация, в которой есть много акторов. Там где-то Иран поддержал, там где-то раньше Сирия, там где-то Китай поддержал. То есть есть определенные акторы, которые в разный момент могут подставлять плечо для путинского режима, если уже говорить откровенной риторикой. Поэтому я думаю, что ему выгодно держать эту часть субъектности Лукашенко, но при этом, кто его знает, Лукашенко показывает разные сейчас маневры и сигналы, несмотря на абсурдность, неуместность этих сигналов, глупость, в которую вряд ли кто-то поверит, какие-то открытость к переговорам и так далее. Все эти сигналы, они, мне понятно, почему они делаются, но насколько они оказались глупыми и наивными, в смысле, по отношению к ситуации, в которой сегодня находится
превратится Беларусь, в которую ее привел белорусский режим, да. Вот в этом смысле немножко странно, да, то есть, но Путин эти сигналы тоже слышит, я думаю, да, и как бы элиты эти сигналы тоже Ну да, слышат. взять заложники и грузовики, чтобы поговорить на политическом уровне с Литвой, это, конечно... Да, это, мне кажется, вот один из этих примеров, да, то есть это такая абсолютная абсурдность, но при этом она все равно может считываться, со стороны Путина, ну и кто знает, может в какой-то момент ему покажется, что нету лояльности. Но то, что я подчеркиваю, то, что подчеркивают несколько вот коллег моих, которые публично анализируют политическую ситуацию, мы не должны забывать, что это не то чтобы очень рациональные акторы, которые живут по лично прагматизм правилам. Путина сложно поверить. Да. Элита, безусловно, прагматичные деньги считает, но сам он вообще не факт. Да, то есть тут как бы в чем мотивация? Да? Мне кажется, уже у этих людей давно мотивация это просто оставаться у власти. Да? Любой ценой, потому что, ничего больше не умею, да, б, на этом завязано все мое благополучие, как статусное, так и экономическое. Ну, то есть в принципе, когда человек не видит себя абсолютно в другом каком-то амплуа, наверное, за это имеет смысл держаться, да, ну, плюс я думаю, что, конечно, у Путина там идеологическая зарядка очень мощная, которая вот его тоже все никак не отпускает, да, и поэтому мне кажется, что тут просто источники, да, желания сохранять эту власть очень сильно объясняют стратегии, которые он может применять и придумывать, да, и поэтому эти стратегии вряд ли будут прям рациональными, продуманными, какими-то умными. То есть они могут быть и импульсивными, и эмоциональными, что, мне кажется, не раз было замечено вот за последние годы в ходе войны, да, когда разные принимались решения, и они вызывали не самый как бы позитивный отклик со стороны элит российских, да, просто потому что они были очень эмоциональными. Ну и тут, соответственно, чем мы рискуем, да, в чем наша угроза основная, это то, что одним из эмоциональных решений может стать какая-то форма нападения на Беларусь, да, мягкая, через каких-то, не знаю, своих кандидатов, физическая, непонятно, до чего может дойти вот эта импульсивность, но угроза существует, да, то есть я думаю, что тут мы должны согласиться, не обязательно быть алармистами, но важно обозначить этот момент. Да, слушай, мне кажется, что даже необходимости такой не будет какими-то физическими методами. Я вот боюсь вот этого самого референдума, где буквально там месяц обработки российскими федеральными каналами, и, в общем-то, в какие-нибудь вполне легитимные там 60% голосуют за. Слушай, ну ты так говоришь, как будто везде, где был референдум, там прям вот голосование людей вот проходило по всем канонам свободных Безусловно, выборов. нет. Это не только обработка, это манипуляции. Это манипуляции, но и, в общем-то, русского мира сейчас в Беларуси достаточно. Этот сценарий не выглядит каким-то совершенно фантастическим и невозможным, да? Ну, это не это 60%, правда, да. Чуть меньше, остальное там фальсифицируют тихонечко. Господи, не в первый раз, в конце концов. Я думаю, что, конечно, если бы у людей лежал на вот листке, на бюллетене конкретный вопрос, да, хотите ли вы быть частью России, мы бы увидели намного меньше поддержки каким-то связям с Россией, чем, как мы видим в некоторых опросах, да, что вот якобы нам хочется более близких отношений с Россией, да. Все-таки одна вещь — это рассуждать в смысле экономическом, исходить из реалий, да, что вот у нас сегодня закрыты другие пути, возможно, мы не хотели их закрывать, да, но они закрыты, и мы не можем двигаться в одном направлении, поэтому единственная опция, которая у нас есть, двигаться в этом. Но это сильно отличается от варианта: а вот мы живем себе в независимой стране, а хотели ли бы вы завтра стать частью другой страны? Я думаю, это два разных вопроса, и я думаю, что мы бы увидели, как белорусам бы это очень сильно не понравилось. И вот поэтому я говорю, что тут, скорее всего, было бы дело в какой-то манипуляции, в фальсификации, несмотря на, конечно, обработку умов. Она продолжается, она плюс есть. Экономические плюшки, да, там все бюджетники получат российскую зарплату, все чиновники получат, значит, производственники получат заказов побольше, детей сможете учить, получать отсрочки для обучения в российских вузах. Тут многие тоже такие:
наконец-то, да, ну, то есть, слушай, ну, это не так сложно, да. Ну, не сможете поехать никогда в Европу, вас все будут закидывать тухлыми помидорами. А мы туда и так не можем ехать, нам визу не дают. Называть агрессорами. Для белорусов очень важно сохранять образ мирности, да, и мне кажется, что идея независимости, суверенности, она очень сильно сопряжена с этой мирностью. Это про то, что нам не хочется войны не просто у себя дома, нам не хочется быть связанными, ассоциированными с войной. Так было и в 2014 году. Да, не сильно был как-то публичный такой дискурс или протест со стороны белорусов, но в 2022 был, да, просто закатали очень быстро. Но, в принципе, он существовал, и он существует до сих пор. Да, это то, что цифры доказывают и сейчас. Абсолютно. Люди в вопросах высказывают свое мнение про то, что не хотят ни чтобы Беларусь каким-то образом внедрялась в эту войну и в физическом смысле, да, там, то есть с войсками, и в каком-то плане поддержки тоже, да. Правда, опросы только про войска спрашивают, но все равно, я думаю, что тут можно наметить какую-то тенденцию и тренд, который показывает нам на то, что белорусы не хотят ассоциироваться конкретно с этой войной, при этом, что как бы есть немаленькая часть, которая поддерживает Россию в этой стороне, да, и вот это та часть, которую, я думаю, можно будет сманипулировать в определенный момент, но все же, я думаю, что в какой-то этой идентичности, да, в этом, в официальном гимне есть, да, с молоком, со школы всем рассказывали про то, что мы мирные люди. Это не мешает, к сожалению, белорусам работать на российский оборонзаказ, они совершенно не видят, что тут, не танки же мы делаем, даже если они делают там запчасти для танков, да. Ну, это же другое, да. Да, понятно. Еще один вызов, который сложно обойти, который очевиден и который будет в любом случае, вне зависимости от того, кто будет у власти в Беларуси, это демографический, падение рождаемости, старение населения, продолжение миграции. Есть возможность как-то остановить этот процесс даже при более или менее позитивном сценарии политическом? Хотела сказать сейчас другу можно позвонить Львовскому, но на самом деле я думаю, что я могу на этот вопрос ответить частично, да, с точки зрения, опять же, каких-то политических решений, через которые можно было бы на это отвечать. Я думаю, что важно, во-первых, сказать, что контекст мировой такой, что так происходит во всем мире. Да. С этим борются самые богатые страны, самые успешные страны. Ситуация реально патовая для многих. Заключается она, объясняется, точнее, она очень многими факторами, в которые нужно глубоко заходить, да, чтобы понять, в чем, собственно, корень белорусской демографической проблемы. Только ли это экономика, только ли это, не знаю, эмансипация женщин, которая дает им больше свободы для того, чтобы выбирать не работать на 2 работах, а работать на одной работе и, например, не рожать детей. Это экология, это что угодно. Да? То есть куча факторов, и нужно докопаться до зерна проблемы, которая есть в белорусском кейсе. Скорее всего, это множество факторов. Что касается конкретного фактора, который вряд ли присутствует в других странах и который, мне кажется, можно решать, это иммиграция. Да? Очевидно, огромное количество людей уехали. Мы слышали разные оценки от 500 000 до 1 000 000. Я думаю, что реально, если подумать еще про людей, которые уезжали до 2020 года, которые как раз-таки ехали как молодые иммигранты, которые хотели сделать свою жизнь за границей, да, в поиске лучших экономических условий. Там рожали своих детей, там их воспитывали. Вот если немножечко посмотреть пошире, да, на этот концепт диаспоры, не самая новая волна диаспоры и не самая старая, да, а вот свеженькие, там, после 2015 года, после 2010 года, кто уезжал, я думаю, что наберется очень много людей. Давайте, оценок не могу дать, не знаю цифры точные, но в любом случае это большой пласт населения, который поехал за лучшей жизнью, либо который убегал от худшей жизни, да, но в любом случае есть шанс, что из этих людей желание возвращаться будет у какой-то части. По разным оценкам были и опросы среди демократических белорусов, у кого продемократические позиции в диаспоре, и там Павел Либер делал опрос, разные
разные, да, то есть были такие и социологические, и активистские опросы. Ну, разные цифры звучали, там 30-40% готовы возвращаться. Но это не 90, это не 50 даже. Да? И чем дольше они остаются здесь, естественно, тем больше они обрастают обязательствами, имуществом, возможностями. Абсолютно. И тут как бы вопрос, насколько идейными окажутся те белорусы, которым предложат вернуться назад. Я думаю, им даже предлагать не надо. Просто окно открыть, да, границу просто открыть и более-менее адекватные условия. И часть поедет. Слушай, ну, знаешь, допустим, там, я понимаю, что грустные журналисты побредут просто потому, что их работа там находится. Но, допустим, медик, подтвердивший диплом в Польше или в Германии, ну, с ним надо будет, его надо прям будет, я не знаю, так вот, я к этому как раз-таки и веду, да, что вот ты задаешь вопрос, как решать демографический кризис будет. И вот один из ответов, да, это то, что не надо полагаться на идейных белорусов, которые говорят сегодня, что они приедут. Потому что, во-первых, ситуация может немножко поменяться, и, опять же, у людей сменятся немного приоритеты, и, соответственно, количество идейных сократится, которые готовы положить себя на отбудование нашей новой будущей Беларуси. Да? Надо думать, как государство, как технократы, как управленцы, каким образом надо создать условия для тех других белорусов, которые потенциально могли бы приносить экономическую пользу и становиться человеческим капиталом, интеллектуальным ресурсом для развития этой страны. Да? Сегодня мы понимаем, что, в принципе, люди — это главный капитал Беларуси. Да? И если с этим грамотно работать, то можно чего-то хорошего добиться. А когда людей нету, да, у нас вот демографический кризис, вообще проблема становится огромной. И в экономическом смысле, и в политическом смысле. Поэтому для того, чтобы каким-то образом на политическом уровне можно было решать эту демографическую проблему, надо сегодня думать не про реформу, не знаю, какую-то несуществующую, да, не про какую-то великую будущую, не про, извините, паспорты, что опять вспоминаю. Ну, то есть нужно думать про конкретные вещи, да, что мы будем делать, как мы будем людям предлагать возвращаться домой. Думают ли они, что это дом? Как мы будем Беларусь снова делать их домом? Что для этого будет создаваться, какие условия, какие будут льготы, какие будут предложения по, не знаю, развитию своего бизнеса, какие налоги будут у этих людей. Возможно, это налоговая какая-то политика. Возможно, это новые какие-то идеи по закупке имущества, которое надо приводить в порядок, там, развитие туристического. Все-таки, если так вспомнить, до 2020 года неплохая туристическая сфера была в Беларуси. Да? То есть куча замков, которые можно отстраивать, развивать, в которые с удовольствием поедут туристы, которые и так ездили, да, которые будут, собственно, вкладывать ресурсы, да, в то, чтобы им приехать, потратить деньги свои в Беларуси на то, чтобы посмотреть на все эти прекрасные природы, замки и все остальное. Поэтому куча вариантов, куда можно разворачиваться, но эти варианты надо прописать, продумать и сделать план, собственно, что мы будем предлагать белорусам экономически, потому что идейных не надо будет переубеждать. Надо будет переубеждать, почему для ваших детей в этой стране есть образование, чем оно конкурентоспособно с другими. Да? Вот мы притянули, не знаю, там 100 преподавателей из зарубежных университетов, предложили им вернуться в Беларусь, они приедут. Да? Возможно, они, кстати, идейные. Вот. То есть у ваших детей есть преподаватели, есть хорошая программа образования, есть пространство для развития культуры, не знаю, на окресте, на музей, что угодно. То есть этот план должен быть каким-то более-менее осязаемым, и он должен быть готов в момент не сегодняшний, да, то есть в смысле, как минимум, не опубликован в сегодняшний момент, чтобы просто не злить людей. Он должен быть опубликован, когда настанет время. Абсолютно. Знаешь, вот меня очень, не то что разозлило, но напрягло, да, что мне там обещали какую-то компенсацию как жертве режима там в размере, по-моему, $500, да. Ну, спасибо, да. Мало того, что до Новой Беларуси еще дожить надо, так еще и... Вот, ну, в общем, в моменте это как-то звучало не очень. Но, знаешь, хорошо, что мы это обсуждаем, потому что проблема власти, то, что она живет, ну, понятно, кто во власти, какими-то совершенными иллюзиями. Вначале там этих людей нет, сейчас эти люди просятся назад, да. Ну, мы понимаем, что те, кто просится
просятся назад, это единицы. Да. Большинство этих людей просто в отчаянной ситуации. Это никак не связано с тем, что они там возлюбили Лукашенко или еще что-то. У них свои узкие конкретные вопросы. И я думаю, что часть из этих людей, побывав наконец-то в Беларуси, о чем они сейчас мечтают и прям громко об этом говорят, ну, в общем, все на этом и закончится, и они с удовольствием поедут назад, в общем-то. Да, потому что это такая эмоциональная, очень нервная, там надо с кем-то увидеться, что-то сделать, ну, всем понятно это. Да, и поэтому важно это обсуждать. Абсолютно, я с тобой согласна, но давай вот такой маленький контраргумент, просто как пример. Очень такой частный пример, не знаю, насколько это распространено. У меня есть знакомый, который приехал, вот я живу в Швеции, приехал очень давно, лет 20 назад, успешно там развил свой бизнес, открыл там свою строительную фирму, все прекрасно идет, стал успешным бизнесменом, да, на там уровне с другими шведскими компаниями. Но вот все время хочется домой. До 2020 года. Все время хочется, потому что где-то там что-то есть в сердечке, да. Человек, собственно, почему я за эти замки уцепилась, как пример, да, купил себе небольшой замок, в который он вложил как бы свои ресурсы для того, чтобы его реставрировать, купил до 2020 года, в 2020 ну, как бы накрылись все возможности, но в принципе, да, вот такие форматы, в которые он постоянно туда ездил, хотел развивать там какую-то культурную спадщину, да, для того, чтобы потом туда шведских туристов возить, и чтобы показывать, вот я отсюда, а вот тут вот очень красиво, да, и очень важная какая-то историческая ценность вообще есть в этой стране, а не только там, не знаю, чистые улицы и все эти прекрасные стереотипы. Поэтому я думаю, что даже если посмотреть на примеры людей, которые очень давно живут, но что-то маленькое делают, какие-то либо маленькие инвестиции, либо какие-то просто благородные маленькие дела, это уже будет очень полезно. Да? Я вот еще пример вспомнила про моих прекрасных коллег Регора Степеню Павла Мацукевича, которые вот занимаются инициативой Мальдис. В принципе, похожее проявление. Да? Вот сейчас собирают весь скарб, всю белорусскую спадщину, чтобы ее потом, собственно, перевести в страну. И это тоже такое благое дело. И при этом я не рассчитываю. То есть мне, например, было бы как управленцке не обязательно видеть, там, что Регор живет в Минске. Да? То есть это важно было бы, наверное, для кого-то, интеллектуальный там, ресурс и так далее. Но, в принципе, когда люди каким-то образом, чем они могут вкладываться, это уже очень хорошо. А будут новые, которые будут вдохновляться этими проектами, вдохновляться этими идеями, предлагать какие-то новые вещи. Ну, и вот на это расчет, собственно. Расчет на людей, которые будут сохранять хотя бы какую-то связь и хотеть вкладываться хотя бы каким-то образом. На самом деле, да, я от многих слышала, кто говорит, все, я уже в Беларусь не поеду совсем никогда. А я говорю, слушай, а если на 2 страны? И все такие, да, вот, слушай, на 2 страны, да, а можно будет? Ну, пожалуйста. Абсолютно. Там есть, конечно, всякие налоговые вопросы, которые тоже нужно будет решать. Да? Безусловно, и двойное гражданство. Каким-то образом. Но да, иметь домик в деревне, которая у тебя ассоциируется с домом, очень-очень романтично. И самое главное, что это также выгодно для страны. Это классное тоже в определенном смысле. И обмен опытом, да, то есть обмен какими-то культурными штуками, которые люди приобрели, живя за границей. Это, ну, самое такое косвенное, да. Я уже не говорю про, опять же, экономические какие-то ресурсы, которые плывут в страну благодаря этому. Кроме демографии, какие основные вызовы у Беларуси в там, горизонте 5 лет? Ну, я буду пессимисткой. У нас один вызов. У нас я его знаю. Ты не знаю, лично ты его знаешь, но у него есть усы. Это, если говорить реалистично, в течение, как бы, в перспективе 5 лет, я думаю, что это самый главный вызов. Я не думаю, что что-то изменится раньше, чем через 5 лет. Ой, тут я оптимист. Ну, тебе повезло. Но я когда-то в какой-то передаче сказала очень-очень пессимистичный прогноз, что свободную Беларусь увидят только мои внуки. И я как бы пошутила, а сейчас, чем больше лет идет, тем больше я начинаю думать, что, возможно, так и будет, да, то есть не потому, что я думаю, что там конкретно Лукашенко будет у власти, а просто потому, что весь этот комплекс вещей, которые мы сегодня обсуждаем, да, там и война, и какая-то потенциальная возможность, ну, как бы полной или частичной аннексии, это
просто перехват власти у Лукашенко какими-то другими элитами и, собственно, такое же продолжение такого же курса. Все это очень пессимистично. Да? И поэтому я думаю, что в течение 5 лет, конечно, основной вызов политический. Это жесткий авторитарный режим, который постоянно усиливает контроль, но вот над чем может, над тем и усиливает. То есть нету такого, что нам надо закатать медиапространство, нам надо закатать улицу, нам надо закатать все проявления протеста. Нет, есть просто установка на «нам надо закатать». И все. И дальше идет что сегодня пришло в голову, да, условно, в это полугодие или в этот год, на то, собственно, идет и ориентир. Поэтому мне кажется, что ориентир не на результат, а на форму действия, да, на процесс, да, что мы живем тем, что мы репрессируем. И это превращается за последние годы в основную функцию этого режима. Когда у них нет определенной цели, кроме в моменте быть опрессорами и все закатывать, это превращается в очень удручающую какую-то ситуацию, в которой у нас страдают по итогу все. И те, кто репрессирует, и, само собой, те, кого репрессируют. Поэтому это основная проблема. И понятно, что это проблема, из которой вытекают все возможные другие проблемы. Да? То есть, опять же, тут вопрос перспективы, да, как на это смотреть. Экономисты бы сказали, все объясняется экономикой. Я, опять же, как политолог говорю, что все определяется, да, как ноги растут, это, опять же, корень проблемы, это политическая система, политический режим. Потому что решения по экономике, по всему остальному принимаются, собственно, там. Да? У нас не рыночная экономика, в которой мы можем говорить, что какие-то вещи диктует рынок. Есть, да. У нас все определяется. Вот как сказал, так и будет. И поэтому мне кажется, что это корень, да, но из этого корня вырастают разные вещи. Опять же, демография, я думаю, это центральный вызов. Я на самом деле убеждена, что в среднесрочной перспективе самая большая проблема Беларуси это будет не белорусская мова и даже не суверенитет. Это будет просто отсутствие достаточного количества белорусов, да, то есть это очень плохая ситуация, если подумать, да, то есть люди просто будут заканчиваться, и часть тех, которые живут в эмиграции, они будут становиться не белорусами, да, потому что нам тоже успешно проложили дорожку для того, чтобы сделать паспорт ребенку, да, когда живешь за границей. Все это очень сложно. Если ты не можешь приехать в страну, то твой ребенок не будет белорусом. Вот и все на данный момент. То есть они сами отрезали очень много возможностей, из-за которых сейчас будет страдать в том числе демография. И это живая проблема, и она будет продолжаться. Она не решается 5 годами, она будет решаться десятилетиями для того, чтобы хоть как-то спасать эту ситуацию. Я знаю, что часто, кстати, ответом, просто добавлю один поинт еще про демографию, часто тут ответом является иммиграция, то есть это привоз людей из других стран для того, чтобы как-то расширить возможности для человеческого капитала в этой стране. То есть это, опять же, надо продумать. Да? Плюс ко всем тем моментам, которые мы проговаривали, это тоже важно продумать, каким образом будущее правительство будет использовать ресурс людей, которые родились в других странах, да? Как будем обходиться с культурными особенностями. Слушай, тут пример очевидно. Да, мы видим Россию, которая завозит людей из Средней Азии и не дает даже возможности для образования детей. При том, что Польша делает поляков с рождаемостью не очень, но те, кто приезжают сюда, у них есть все шансы стать полякам, причем при большом энтузиазме всех окружающих. Это тоже, в общем-то, подкупает и родителей с маленькими детьми приехавших, и тех, кто родился уже здесь, да, что прям максимальное благоприятствование есть, и оно прям так... абсолютно. И я думаю, что вот такие моменты тоже надо будет продумывать. Да? Что будет в Беларуси там, нашими подготовительными курсами там, для университета, для школы и так далее? Какая будет альтернатива? И эти все моменты надо продумывать. Вот демография — это, опять же, вот один из этих вызовов. Решение надо искать уже сегодня. Второй вызов, понятно, это изоляция. В целом изоляция страны, и это что-то, с чем можно работать уже сегодня. Вопрос политической воли и морального компаса.
но делать что-то можно, да, то есть пространство, где развернуться, оно присутствует. Вопрос просто, какова воля на данный момент, это в первую очередь Евросоюз. Про волю Лукашенко я не говорю, это не про волю, это про настроение, наверное. Ну и моральный компас, да, то есть он сопряжен вот с этой волей политической. Но, в принципе, какой-то набор действий, он существует. Опять же, я знаю, что вот с Артёмом разговаривали про их паперу, в которой они как раз-таки рассказывали про форматы того, как это можно делать. Но в любом случае вот эту проблему тоже фиксируем. Изоляция политическая, изоляция экономическая, связана и с санкциями, но и с очень практичными вещами пересечения границы, мобильности и прочие вещи. Это тоже важный аспект, да. Ну и вот политическая, демографическая, собственно, изоляционная, как такая тоже обрамляющая, всеобъемлющая. Ну и последнюю я бы добавила сюда, очень важно, это то, что ты сама упоминала, это русский мир. Проблема глобально культурная, да, ну, в смысле, глобально, обширно в белорусском контексте, это большая проблема. И она культурная, она не только в том, что зникае там белорусская мова и все прочее, да, она про идентичность, она про какую-то индоктринацию через культуру, она про пропаганду, про мягкую силу, про, опять же, ценностные установки подростков и детей, которые слушают, читают и наблюдают за разными дискурсами, которые просто могут их в опасную какую-то точку привести. Это отсутствие критического мышления, опять же, потому что есть только однобокая культура, да, которая разрешена. Да? Собственно, из-за того, что у белорусской культуры нет пространства развиваться, разрешенная белорусская культура сильно похожа на русскую культуру, все это как бы смешивается в такого Франкенштейна, в котором по итогу, кроме русского мира, ничего вот отдельно выделить нельзя, да? как какой-то вот... Что там за нарративы, что там за ценности. Да? Русский мир там ценности. И в этом проблема, потому что у людей все будет достаточно сложно потом. Да? Я имею в виду сейчас подростков, я имею в виду детей, которые вот это все потребляют. Как это потом исправлять? Сложно сказать, потому что, ну, давайте на нас посмотрим. Вот на тебя, на меня. Много ты смотришь польских новостей. Я думаю, ну, частично смотришь как человек эрудированный, образованный для того, чтобы быть в курсе, но вряд ли ты сидишь вечером и думаешь, включу вот этот вот сериал на таком-то канале, посмотреть, что там вот показывают в этих соуп-опера польская. Вот, у меня то же самое со шведской, да, то есть я потребляю новости, но я не сильно потребляю культуру в плане там. Ну, видишь, проблема в том, что я бы потребляла больше, но вот эти все аллюзии, реминисценции, которые в русской там литературе, в белорусской, я их чувствую, ловлю, цитаты, шутки юмора, вот это все, ну, это мое. А здесь, конечно, это все сложнее, и уровень языка, и уровень моей вовлеченности в польскую жизнь должен быть намного выше, чтобы это было мне так же смешно, так же забавно, чтобы мой речевой интеллект на польском, он, в общем-то, сравнялся с русским, с белорусским. Ну, я думаю, что для этого, конечно же, есть пространство, но у них, это я сейчас говорю про подростков, да, которые сейчас находятся в Беларуси, у них этого пространства нету. У них нету выбора, а вот сегодня я посмотрю такое-то, почитаю такое-то, а завтра вот пойду возьму там белорусскомовный контент, буду споживать, который экстремистский. Да? Такого выбора у них нету, и в этом разница их и собственно, вот твоего примера, например, да, то есть очень важно понимать, что когда ты ограничиваешь, отрезаешь, результат становится, ну, как бы долгосрочно очень плохим в национальном масштабе. Да? То есть когда у тебя мало осознанных подростков, тогда это выливается в разные вещи. Там, например, люди начинают поддерживать Россию в войне, люди не понимают проблему. Добровольцами записываются. Абсолютно. Ладно, да. Не понимают проблему там, свободных выборов. А в чем проблема? Не понимают каких-то других вещей, связанных с... Там, ну, в общем, я думаю, направление мысли понятно. Да. И для меня культура — это вот один из еще таких важных
составляющих этой политической проблемы, которая ждет Беларусь в ближайшие 5 лет. То есть она уже есть, и в ближайшие 5 лет все будет еще хуже, если ничего не будет с этим делать. Ну вот ваша последняя работа, она о том, что вот делается, да, как улучшить имидж ЕС в глазах Беларуси. Это вот и есть то самое противовес какой-то определенный, да? Я бы сказала, что частично, да. Потому что если отпустить все на самотек, процесс уже запущен, да, дальше только инерция. Поэтому единственное, что можно делать, это сейчас, собственно, останавливать этот процесс активно, запуская противоположный процесс, да. Какой противоположный процесс? Когда мы говорим про культуру. Это значит, не знаю, внедрение европейских ценностей или любых каких вот, кто какие выбирает, да, западные, европейские, что угодно, альтернативные, хоть 500 разных вариантов других ценностей, но должна быть альтернатива. Это пункт 1. Второй пункт. Очень важно для того, чтобы, в принципе, этот противовес держать, то есть давать отпор наплыву российской культуры на молодежь и, в принципе, на белорусское общество, важно думать тогда про то, кто будет это делать, да? Какие лидеры у нас есть, как этих лидеров находить, как с ними связываться, как им помогать, менторить их, что угодно, да, то есть как помогать этим лидерам становиться видимыми, становиться важными, развиваться дальше, возможно, когда-то в будущем становиться политиками или людьми, которые принимают очень важные решения в стране. Это все очень важные моменты, да, то есть которые касаются вот этого противодействия тому, что сегодня происходит. Но в папере нашей мы говорим про много аспектов, которые связаны не с руганием Евросоюза, про то, что ай-яй-яй, вот это вы виноваты, нас изолировали. Нет. Это не про то, что давайте завтра все открывать. Наша папера фокусируется на том, что мы хотим подсветить два момента. Как к Евросоюзу на сегодняшний момент относятся разные акторы. Это белорусы внутри страны, белорусы в диаспоре, в первую очередь. Да? Второй момент — это как про Евросоюз коммуницируют акторы, которые должны иметь европейские ценности, как в нашем представлении должны иметь европейские ценности. Это независимые медиа, это демократические политики, да, и какие-то вот opinion leaders, да, то, что называется, то есть лидеры мнения. Вот, и третье, что мы хотели посмотреть, а что, собственно, с этим всем можно делать? И что мы увидели, это то, что мнение людей о Евросоюзе оно более позитивное у тех групп, которые соприкасаются с Евросоюзом. Очень логично. Все очень логично, да? То есть мы приходим к тому выводу, который звучал еще ранее, без опоры на какие-либо данные, он давно есть в дискурсе, да, чем больше мобильности, чем больше свободы, открытости между вот этими двумя сторонами, тем более позитивное отношение будет к Евросоюзу, да. Это вот один момент. Мы показали это еще раз, проведя опрос внутри страны и среди диаспоры, да, то есть диаспора абсолютно лояльно, позитивно относится к Евросоюзу, при этом подчеркивают, что не видят Евросоюз как очень решительный, очень важный актор по сравнению, например, с Россией и с Китаем. Это первый момент, который мы подчеркнули. Второй момент, на который мы обратили внимание, я уже говорила, что это связано с... Не говорила еще, но вот подчеркну сейчас. Связано с коммуникацией, да, то есть мы проблематизировали это в нашей папере, и кажется, что это очень важная вещь. Евросоюзу не обязательно делать все так, как рекомендуют белорусские эксперты, или те, или другие, да, или демократические политики. Но Евросоюзу обязательно коммуницировать белорусским гражданам, почему они делают так или иначе. Потому что люди не понимают санкции. В каком-то смысле они их понимают как ответ на действия режима, но при этом они не понимают, почему эти санкции касаются их.
Нужна большая коммуникация того, как это работает, нужна большая коммуникация изоляционных мер, что касается миграции, что касается всего остального. Ну и третий момент, чтобы уже сильно долго тут не объяснять, что мы делали, почитать можно у нас на сайте Центра новых идей. Третий момент, на который мы обратили внимание, как про Евросоюз говорят медиа. Медиа, opinion leaders и политики сами. И тогда мы увидели тоже, в принципе, что есть достаточно критичные позиции, которые связаны с работой, например, НГО, да, мы также с НГО разговаривали, которые и НГО, и медиа могут более критично освещать ситуацию по отношению к Евросоюзу. Вот. Но при этом все равно картинка очень позитивная. Все равно как бы видно, что как и Демсилы, как и независимые медиа вот, пишут достаточно позитивно про Европейский Союз и пытаются каким-то образом мягко продвигать европейские ценности, ценности демократии, что, собственно, вот и может являться каким-то действием. Противовесом. Да, абсолютно. Ну, напоследок совсем маленький вопрос. 4 года подряд вы с Геннадием Коршуновым делали индекс резилентности. Это слово у нас уже звучало. Это та устойчивость, которая, она же гибкость, она же адаптивность. Там все довольно печально было, все в отрицательной зоне было. В Беларуси хватит вот этой самой резилентности, чтобы противостоять этим вызовам, чтобы удержаться, сохраниться в горизонте не только 5 лет? Я думаю, что, конечно, хватит. Главное верить, хотела сказать. Главное сфокусироваться на то, что, кстати, мы пишем в этом исследовании. Главное сфокусироваться на тех моментах, которые сегодня показывают потенциал, на графиках вот такие светло-зеленые. Это значит, там есть надежда. Надо эти показатели усилять, максимально нажимать, да, на их развитие, на то, что уже сейчас неплохо живет. И надо срочно пускать все ресурсы на то, чтобы решать те показатели, которые у нас на графике горят красным. Да? Это внутренняя политика, это внешняя политика, и там у них еще есть как бы подпоказатель. В общем, работать нужно по 2 направлениям, усиляя то, что имеет потенциал показывать надежду, и срочно разрешая те кризисные горящие моменты, связанные с политической сферой, которая у нас все годы индекса самая такая вот в самом удручающем положении. Спасибо, Леся, спасибо, наши зрители, что были с нами все эти 10 выпусков. Это была последняя 10-я передача из серии «Беларусь-2030», совместный проект Банка идей и Еврорадио. В студии были Леся Рудник и я, Ольга Лойко. Пока. Дякую.